Самбо – это единственный международный вид единоборств, официальным языком которого является русский. Подготовка российских силовых структур, таких как ОМОН, МВД, ведется именно на основе самбо. По самбо проводятся международные соревнования, разыгрываются Кубки мира. Лидирующую позицию на них удерживает Россия. Из 10 россиян-победителей турниров ММА большая часть – самбисты. Кто придумал самбо? Почему оно родилось именно в России? В чем его преимущество по сравнению с другими видами единоборств? И смогу ли я научиться ему за одну тренировку и выстоять в спарринге против опытного самбиста? Привет! Меня зовут Юлия Мирей, и я решила научиться всем единоборствам в мире, а по ходу выяснить, как они появились и кто их создавал. У самбо 3 создателя. Стоит начать с Василия Сергеевича Ощепкова. Он родился на Сахалине в семье ссыльных каторжан, рано остался сиротой. По итогам русско-японской войны часть Сахалина и все прилегающие острова отошли Японии. Опекуны отправили Ощепкова учиться в Японию, в семинарию при Русской православной миссии, где одним из предметов было дзюдо. Вася Ощепков показывает выдающиеся способности к этому японскому боевому искусству и поступает в школу дзюдо Кодокан. Он становится первым из русских и 4-м из европейцев обладателем черного пояса дзюдо. После окончания обучения он возвращается в Россию. Основным местом службы Василия Сергеевича с 1914 года становится город Владивосток, где он работает в контрразведке. Но параллельно он продолжал работу по спорту, основоположником группы дзюдо во Владивостоке. С 1920 года Ощепков начинает работать на советскую разведку в Японии, собирает военную, экономическую и политическую информацию. Но вскоре его работа признается нецелесообразной, и Василий Сергеевич возвращается в Россию, в Москву. Уже в 1927 году Ощепков был приглашен в Москву, где проходила спартакиада рабоче-крестьянской Красной Армии для демонстрации дзюдо. Такой раздел рукопашного боя, как бой невооруженного против невооруженного и невооруженного с вооруженным противником, был разработан очень слабо. И вот Василий Сергеевич оказался на тот момент абсолютно уникальным специалистом, который имел готовую систему, полностью удовлетворявшую потребностям Красной Армии. После приезда в Москву Ощепков начинает преподавать дзюдо в Институте физкультуры. Вот на этой фотографии первая группа студентов и слушателей курсов КЦИФК, прошедшая курс обучения под руководством Ощепкова. И вот это уже первая группа студентов КЦИК, изучающая приемы 1932 года. И, как мы видим, здесь на этой фотографии уже студентки, не только мужчины. Вот это уникальнейшая фотография, это 1932 год. Это уже именно зачатки нового вида спорта, потому что это новые приемы. Вот еще очень интересная фотография. Был выпущен рекламный ролик. В центре Ощепков. Вот такой вот своеобразный у них был отцовский ковер. Ролик-то начинался с того, что хулиганы задерживают 2 студенток. Они справляются с ними очень быстро. Студенты Института физкультуры, съехавшиеся со всех республик СССР, начинают привносить в нее элементы национальных единоборств. Грузины добавили в самбо приемы чаадабы, азербайджанцы – гюлеша, буряты – бухе, барилдан, молдаване – трынты, якуты – хапсагая. Самбо наполнилось национальным колоритом. Бороться с монголом нужно так, с японцем нужно так, а с грузином нужно бороться вот так. То есть знать эту культуру, знать эти особенности, значит быть вооруженным. Уже к середине 30-х годов ощепковская система, как ее тогда называли, уже существенно отличалась от классического дзюдо.
Одним из учеников Ощепкова в Институте физкультуры становится Анатолий Аркадьевич Харлампиев. Это тоже знаковая фигура для истории самбо. Дед Харлампиева был гимнастом и кулачным бойцом, отец – профессиональным боксером. Анатолий с детства выступал в цирке в номере воздушных гимнастов. В Институт физкультуры и спорта он пришел подготовленным атлетом. Ощепков стал поручать тренировки своим студентам. Его любимый ученик Анатолий Харлампиев начинает преподавать в ДК «Крылья Советов». В 1937 году начинается Китайско-японская война. Сталин предполагает, что она закончится быстрым присоединением Китая к Японии и нападением их объединенной армии на СССР. Помочь им в этом должны будут предатели Родины. Так начинаются аресты всех, кто имел какое-либо отношение к Китаю или Японии. Ощепков Василий Сергеевич достаточно изобличается в том, что, проживая в СССР, занимается шпионажем в пользу Японии. Гражданина Ощепкова привлечь в качестве обвиняемого за контрреволюционную деятельность. В камерах Бутырской тюрьмы вплотную друг к другу стояли люди. К ним в помещение запускали горячий пар. По официальной версии, Ощепков умер от сердечного приступа без использования пыток. После смерти Ощепкова именно Харлампиев систематизировал его труды и, дополнив своими наработками, в 1949 году выпустил хрестоматийную книгу «Борьба самбо». Но главная заслуга Анатолия Аркадьевича состояла в том, что он популяризировал этот вид спорта до всесоюзного масштаба и вывел самбо на международный уровень. Пора рассказать о третьем персонаже – Викторе Афанасьевиче Спиридонове. Именно он придумал слово «самбо». Виктор Афанасьевич Спиридонов родился в Вятской губернии. По учебникам изучал джиу-джитсу – японское боевое искусство, предшествовавшее дзюдо. После революции Спиридонов стал развивать систему, основанную на приемах джиу-джитсу, которую назвал «защитой нападения без оружия». По ней он обучал сотрудников милиции и НКВД. Джиу-джитсу – это боевое самбо. Это ветки одного дерева. Если мы говорим про джиу-джитсу, акцент больше сделан на болевые воздействия, на уязвимые точки на теле человека. Спиридонов воспринимал дзюдо как конкурирующую систему и пытался всячески противодействовать ее распространению в СССР. Опасность расширения ощепковской именно системы понял Спиридонов и попытался противодействовать всячески, вплоть до засыла в группу Ощепкова своих учеников. В 1923 году Спиридонов становится одним из учредителей спортивного общества «Динамо», где преподает борьбу в одежде. Сначала он называет ее «самозащита», потом, следуя моде на сокращение «сам», «самоз» и, наконец, придумывает термин «самбо» – самооборона без оружия. По иронии судьбы, это название перешло на конкурирующую систему Ощепкова. Но почему именно японское боевое искусство так хорошо легло на почву молодой страны Советов? Почему именно в 30-е годы XX века? Это легло на самом деле всему миру, потому что в конце 19-го, первой половине 20 веков имело место победное шествие японской борьбы по всем странам и континентам. В средние века европейский рукопашный бой имел практически тот же набор приемов, что и японское дзюдзюцу или дзюдо. Но эти приемы стали менее актуальны и существенно позабылись. В Японии же, наоборот, произошла консервация этих приемов, и они сохранились, так сказать, в готовом целостном виде. Запад их для себя открыл как нечто новое. Но в Советском Союзе оно попало на особую почву. Многонациональный состав нашего государства, действительно богатые борцовские традиции у различных народов, способствовало тому, что дзюдо у нас начало активно перевариваться, совершенствоваться, изменяться, дополняться. Самбо действительно превратилось в самостоятельное явление и даже только в своей спортивной ипостаси развилось настолько, что сегодня может претендовать на олимпийский статус. В преддверии
Олимпийских игр в Токио было принято решение о том, что Международный олимпийский комитет признает Международную федерацию самбо. Это дает возможность рассматривать наш вид спорта на предмет включения в программу Олимпийских игр. Мы поговорили об истории самбо, рассказали о его создателях и попытались понять, почему именно это боевое искусство, уходящее корнями в Азию, прижилось в нашей стране. Пора обучиться этому боевому искусству и вызвать на бой опытного самбиста. Расскажите, пожалуйста, правила проведения поединка. В спортивное самбо входят броски, входят удержания, входят болевые приемы. Победителем выходит тот, кто наберет первым 8 баллов, разница 8 баллов. Болевой – это чистая победа, сдача, и также можно выполнить бросок на спину соперника, остаться в стойке, тем самым тоже выиграть досрочный поединок. У мужчин время встречи 5 минут, так называемого чистого времени. Идет свисток судьи, время останавливается. Победитель должен быть определен после окончания встречи. Выигрывает тот, кто сделал последнее техническое действие, либо тот, кто сделал качественную оценку. Качественная оценка – это бросок на 4 балла на спину. Если соперник провел 2 броска по 2 балла, то, соответственно, выигрывает тот, кто сделал качественную оценку на 4. А у меня сколько будет длиться поединок? Я думаю, что для вас мы можем сделать 3 минуты, как начинающий. А покажите, пожалуйста, какие приемы пришли в самбо от системы Спиридонова? Хорошо. Я узнала правила и прошла обучение. Пришло время вызвать на бой опытного самбиста. Фарман, в чем сила воина? Сила воина состоит в том, что в его целеустремленности, в труде его, насколько он тренировался, насколько он себя верит. Кому достается победа в самбо? Сильнейшему. А кто сильнейший? Тот, кто упорно тренируется, верит в себя, не жалеет себя, занимается собой. Вань, в чем сила воина? Я думаю, что сила воина заключается в его вере в себя и в свое дело. Если человек верит, что он добьется успеха, то так оно и будет. Кому достается победа в самбо? Тому, кто больше всего ее хочет. Если человек просыпается с утра с целью победить, то так оно и будет, то он обязательно добьется своей цели. Иван, как вы считаете, в чем сила воина? Я считаю, что сила заключается в том, что кроме именно указанной силы должен быть еще и характер, который как раз и тренируется, наверное, в единоборствах, в том числе и в самбо. Кроме того, что мы владеем силой и техникой, еще воспитываем характер, который помогает в дальнейшем не только в спортивном направлении, но также и в жизни. Кому достается победа в самбо? Победа достается в самбо как раз тому, кто целенаправленно закаляет свой характер и идет к цели до конца. С вами была программа «Путь воина».
победа достается тому, кто сражается, а сила воина в характере. Это была Юлия Мирей. Увидимся в следующем поединке.